Вот такая машина приехала. Крыло замято, фара вдавлена вовнутрь. На фаре стекло поцарапано. Бампер тоже разбитый. На капоте вмятины есть. С царапинами. Вот. Такие. И на двери еще. Вот в этом месте вот. Мятинка уже ржаветь начала. Тоже ликвидировать нужно. В принципе, это передний бампер новый куплен. Фару попытаюсь восстановить. Но остальное все шпаклевка, покраска, это понятное дело. Ну все, приступаем к работе. Провожу предварительные жестяные работы. Там, где фара внизу крепилась, вот здесь, железо было загнуто вниз. Немножко выгнул, подстучал. Вот в этих вот местах. Само крыло тоже немного изнутри выдавил вмятину. Чтобы удобнее было шпаклевать, чтобы шпаклевки немного ушло. Вот так. Сейчас буду фару примерять. Посмотрим, что получилось у меня. Примеряю фару. Вот так выглядит. В принципе, зазоры нормально. Тут, конечно, еще кривенько, маленько. Сама железяка, ее шпаклевать надо. Фара новая, от старой, конечно же, отличается. Ну вот так. Грязью забросает, потом будут как будто одинаковые. Ну все, приступаю к шпаклеванию. Подготовился к покраске. Все поверхности зашпаклеваны, загрунтованы, затерты. На капоте, на крыле будет плавный переход покраски. На двери будет переход покраски и по лаку в ограниченном пространстве. Лампы специально на полу лежат, чтобы лучше видно было, как краска ложится. Ну все, крашу. Машина покрашена и собрана. Полностью готова. Бампер стоит новый. Фара тоже новая. Бампер, похоже, что не в цвет. Ну, такой уж сам владелец купил. Меня видно. Ну все, сейчас буду отправлять.